Всем привет, ребята! Кому интересует вилла с апельсинами, с лимонами? Вот такая вот шикарная вилла. 150 метров от моря. Продается на данный момент выгодно. Вот телефончик, можете звонить. Хозяину телефон дам напрямую. Кому интересно, смотрите обзорчик. Какая. А здесь вот снесли и поставили вот такие вот дорогие виллы по $1 000 000. А вот здесь очень привлекательная цена, так что кому надо, пишем, звоним, интересуемся.